Ставим разъем компьютерной диагностики и запустим диагностику. Так, старт. Это у нас Toyota Corona, выбираем Toyota. Все системы Toyota. Подтверждаем. Прибор загружается. Окей. У нас коннектор на 22 пинка. Выбираем его. Выбираем двигатель. Подтверждаем и диагностируем. Ошибки. Вот начали выходить ошибки, какие есть в автомобиле. Вот теперь их расшифровка. Приступим к ремонту. Второе. Так, поехали. Опять та же Toyota после ремонта. Старт. Toyota. Toyota, блин. Все системы Toyota. Окей. Тут он долговато иногда загружается. Презенти. Это 17 век, наверное. Надо 22 век, нахуй, уже надо. Современный же. Какой современный, блин? Это, знаешь, Абака, блядь. Окей. Выберем 22 пинка у нас в коннекторе. Двигатель нас интересует. Да, подтверждаем. Ошибки. Подождем. Нет ошибок. Все отлично, можно заводить. Должна работать. Заводим. Сергей Борисович, заведите, пожалуйста. Ну, черт, блядь. Вот, все получилось.